Кашель – это нормальная реакция организма, который с его помощью защищается от мокроты и инородных тел. Чаще всего рефлекс проявляется на острой стадии простудных заболеваний, однако иногда мы начинаем кашлять без видимых причин. Такой затяжной кашель может говорить о наличии серьезных заболеваний. Каких? Сегодня об этом и расскажу. Первое, о чем может говорить затяжной кашель без симптомов простуды, это заболевание сердца. На это могут указывать и дополнительные признаки – ощущение удушья, одышка, боли в груди. На экране мы видим, что может помочь при начале кашля. Это дыхательная гимнастика, обильное теплое питье, дренажный массаж и не только. А о чем может говорить кашель с кровью? Наиболее частыми причинами неопасного кровохаркания являются такие заболевания, как бронхит, пневмония, муковисцидоз. У детей причинами кровохаркания могут быть инфекции нижних дыхательных путей, а также инородные тела. Массивное кровохаркание возникает при таких заболеваниях, как туберкулез, а также раковое поражение легких. Также кровохаркание может возникать при тромбоэмболии легочной артерии, разрыве легочной артерии, аневризме аорты. У некоторых пациентов при приеме тромболитических лекарственных препаратов. Затяжной кашель может говорить и о том, что в организме есть паразиты. А еще это может быть отек гортани, в результате которого сужается ее просвет. Также кашель возникает при заболеваниях органов пищеварения. А какие особенности кашля можно заметить при болезни желудочно-кишечного тракта? Гастроэнтерологические заболевания не часто являются причиной кашля, однако их необходимо исключить в процессе диагностики. При заболеваниях органов пищеварения кашель, как правило, носит длительный, изнуряющий характер. Параллельно с кашлем пациенты отмечают такие симптомы, как тошнота, рвота, изжога, неприятный привкус во рту. Также могут отмечаться снижение массы тела, снижение аппетита, частый и жидкий стул. Неврологические болезни – еще одна причина затяжного кашля. Люди, подверженные тревожности, часто беспричинно кашляют. Но не ставьте себе диагноз самостоятельно. Определить точную причину кашля поможет врач и только после обследования. Вести здоровый образ жизни – это лучшая формула здоровья. С вами был Дмитрий Шевцов, и до новых встреч на телеканале ОНТ.